tous ceux qui continuent à étudier le français avec moi. Приветствую всех тех, кто продолжает изучать французский язык вместе со мной. Фраза, которую я только что сказала, выглядит вот таким образом. Посмотрите внимательно, как вы думаете, как здесь нужно прочесть вот это вот слово четырехбуквенное T-O-U-S, ту или туз, читаем S в конце или не читаем? Как вы думаете? Если вы заглянули ко мне на этот урок, значит вы точно ищете ответ на этот вопрос. Ну что же, я с радостью вам объясню. И, конечно же, я, как обычно, стараюсь руководствоваться не только книжными правилами, но и делюсь с вами своими лайфхаками. Поэтому не будем терять времени, подписывайтесь на мой канал, буду благодарна вашим лайкам, комментариям. Для вас ведь это не сложно, а для меня это будет небольшая благодарность за мой труд. Ну что же, мы начинаем, поехали! Для начала давайте разберемся, что же это за слово такое T-O-U-S, ту или туз, да? Слово T-O-U-S это множественное число от слова ту. Слово ту, вы представляете, это такое интересное тоже слово, оно заслуживает отдельного урока. Я обязательно его подготовлю, запишу для вас. Слово ту, оно может выступать в роли существительного, прилагательного, местоимения и даже наречия. Вы представляете? Очень интересное и важное слово, к нему мы вернемся отдельно. Сейчас же разберем с вами слово ту. Это множественное число от слова ту. Итак, что же мы найдем в учебниках в ответ на наш вопрос, читать или не читать в конце букву S? Учебник нам скажет, что если ту у нас является прилагательным, тогда S не произносим в конце, читаем ту. Если у нас ту является местоимением, тогда S в конце произносим, читаем туз. Но как же нам вот так вот на ходу в речи определить быстренько, что же это местоимение или прилагательное, правильно его сказать? Для этого я поделюсь с вами своими лайфхаками, но начнем с основ грамматики. Итак, если ту у нас является прилагательным, значит оно читается без крайнего звука с, то есть ту. Как нам определить прилагательное? Прилагательное, конечно же, отвечает на вопрос какой-какая. Или как в нашем случае на вопрос какие, потому что это форма множественного числа мужского рода. Давайте возьмем такой пример про детей. J'aime tous les enfants. J'aime tous les enfants. Я люблю детей. Каких? Всех. Да? J'aime tous les enfants. Tous у нас тут прилагательно отвечает на вопрос каких. Каких детей я люблю. Значит, соответственно, крайнюю S мы не произносим. Или, например, tous les enfants aiment le chocolat. Да? Tous les enfants, все дети, aiment le chocolat, любят шоколад. То есть дети, что делают, любят шоколад. Шоколад это тоже дополнение. Дети какие? Все. Да? Значит, все у нас опять здесь будет выступать в качестве прилагательного, соответственно, S в конце не читаем. Пришло время поделиться моим лайфхаком по поводу ту, которая является прилагательным. Смотрите, как правило, после ту, которая прилагательная, букву S в конце которого мы не произносим, как правило, после этого слова ту будут идти такие маленькие, коротенькие, трехбуквенные слова, например, les, mes, tes, c'est, leur, vos и так далее. То есть после ту, которая является прилагательным, должен идти детерминант. Один из детерминантов. Что такое детерминант? Детерминант это либо артикли определенные, неопределенные, либо указательные прилагательные, либо притяжательные прилагательные. Вот давайте, например, tous mes enfants, все мои дети. Это притяжательное прилагательное, мои. Tous les enfants, да, tous les enfants это все дети. Les это определенный артикль множественного числа. Tous ces enfants, все эти дети, да, ces enfants, ces это указательное прилагательное, c'est. Например, tous vos enfants, все ваши дети, тоже притяжательное прилагательное. Tous leurs enfants, все их дети. Tous nos enfants, все наши дети. Видите, то есть, либо у нас идет артикль, да, les, либо у нас идет притяжательное прилагательное, мои, твои, наши, ваши, либо указательное прилагательное, эти. Вот эти подсказки вам точно, смело, на ходу смогут помочь выбрать правильную форму ту. То есть, если идет после ту коротенькое такое вот трехбуквенное словечко, которое является либо артиклем, либо указательным, либо притяжательным прилагательным, смело читайте ту, не произносим s.
Также в перечень этих слов хочу добавить указательное местоимение «с». Если такое местоимение стоит после слова «ту», значит «ту» будет выступать у нас прилагательным, и, соответственно, также «с» в конце слова этого мы читать не будем. Например, возьмем фразу, с которой я начала сегодняшний урок. Bonjour à tous ceux qui continuent à étudier le français avec moi. Bonjour à tous ceux. Здравствуйте все те. Да, здравствуйте кто? Те. Те какие? Все. Все. Ту – это у нас прилагательное. Переходим ко второй части данного урока. Ту, которая является местоимением. Местоимение, смотрите, местоимение, оно может выступать в роли подлежащего, да, и также может выступать в роли дополнения. Сейчас мы с вами тоже разберем эти два момента. Смотрите, возьмем тех же детей в пример. Да, tous aiment le chocolat. Все любят шоколад. Ну, или все люди, или все дети. Кто тут уже что понимает под словом tous. Так вот, tous aiment le chocolat. Aime у нас есть глагол, да, любит. Le chocolat дополнение, любит шоколад. Кто любит шоколад? Tous, да, то есть tous, все у нас уже выступает в роли местоимения. Оно у нас заменяет подлежащее. Подлежащее все любят шоколад. В данном случае мы, конечно же, будем читать крайнюю «с», произносить «с», «tous». Кроме того, местоимение «tous» может у нас заменять дополнение. Например, je les aime tous. Да, я их всех люблю. Je les aime tous. Тут у нас уже есть другое подлежащее «je». Je les aime, я их люблю всех. Видите, je les aime tous. И в данном случае tous это местоимение, которое заменяет дополнение. Я люблю кого, что, я люблю их всех. Tous. Так вот, мой лайфхак следующий заключается в том, что если это слово tous у нас стоит в конце предложения, вам уже некогда тут разбираться, это прилагательное или местоимение. Если вы видите tous в конце предложения, то смело читайте его с буквой S. Это будет ваш козырный туз. Ну вот, этот урок был не длинным, надеюсь, он был также и понятным. Я вам сейчас вставляю несколько видеопримеров, чтобы вы на слух и на практических примерах увидели использование разных форм, да, слова ту, туз, и подтвердим заодно все мои лайфхаки. В первую очередь приведу вам примеры использования слова «ту» в качестве прилагательного. Обратите внимание на то, что после «ту» прилагательного будут использоваться все те маленькие словечки, о которых я вам говорила в своем первом лайфхаке. Mais je vous avouerai que je le ferai pas tous les jours. Lui, j'ai vu tous les films sur lui. Et qui tous les ans va à Davos pour... Et de là vont pouvoir gagner tous les organes de votre corps. Protocole informatique qui va permettre à tous les utilisateurs... Dans tous les problèmes de dilemme que l'on rencontre en éthique médicale ou... Vie. Et pas seulement à partir de l'âge de 18 ans, mais à tous les âges. Consommateurs, nous payons tous ces 11 000 joueurs. Bon, pour commencer, on va virer tous les devins, charlatans et... Tous les gens qui me l'ont posé cette question, c'était jamais des Parisiens. Ah, mais il est évident qu'on n'a pas le droit de traiter tous les sujets. Eh bien, tu peux mettre tous tes comptes que tu as fait sur les crypto-monnaies dessus. Une pression sur l'administration et les Nations Unies, tous ces fonctionnaires, le même... Si, par rapport à tous tes conseils, donc dans notre capacité à prendre soin de tous nos invités. Et qui, malgré tous nos efforts, restaient insatisfaits. Qui en ont marre de se sentir impuissants face à tous nos problèmes de société. On place tous nos enfants à la tête des divers royaumes en contractant des mariages. Pas le mal de mer et on n'aurait pas besoin de tous vos produits anti-mal de mer. Augmenter la fréquence d'achat, envoyer un mail à tous vos clients. Il est tout à fait logique, compte tenu de tous ces facteurs. On peut par exemple penser à tous ces ouvriers à la chaîne qui sont littéralement détruits par leur boulot. Plus tard, de tous ces adultes qui auront trouvé leur équilibre. Face à tous ces phénomènes très inquiétants, et tous ses proches sont en train de mourir du sida. Je peux te le dire 15 fois, on va éviter de mettre tous ces œufs dans le même panier. Donc... Les menaces et la maltraitance que McDo occasionne à tous ses salariés. En y mettant tous leurs moyens, Certainement, ils auront besoin de tous leurs enfants pour représenter la couronne. On leur fournit tous leurs avions de chasse, par exemple. De tous leurs bénéfices et leurs avantages. Qui remet en cause tous leurs droits. Donc ils se sont écartés de la gauche absolue, ayant été maltraités tout leur chemin.
Chaque famille est tenue d'entretenir une liste des occupants de sa maison et de tous leurs biens, afin à titre posthume de bigamie. Et ses héritiers perdent tous leurs droits. Le marxisme et tous ceux qui sont finalement, qui ont tenté d'apporter une réponse structurelle politique. L'alignement entre ceux qui marchent en librairie va avoir de la presse et ce qui a la presse aura des prix. Это были видеопримеры на ту в качестве прилагательного. Прежде чем мы перейдем теперь к видеопримерам на ту в качестве местоимения, хочу обратить еще раз ваше внимание, что после прилагательного ту обязательно должно идти множественное число детерминантов, как у нас в верхней строчке, да? Tous leurs enfants, tous nos efforts, tous ces 11 000. И в таком случае ту будет прилагательным, и s в конце мы не произносим. Если же после слова ту мы видим наши притяжательные, указательные, прилагательные или артикли в единственном числе, что тоже может быть, это нам говорит о том, что ту наше уже не прилагательное, а местоимение, и s крайнюю мы должны уже четко произносить. Давайте сравним с примерами в нижней строчке, да? Ils ont tous leur iPhone. Tous у нас тут во множественном числе, но leur iPhone уже в единственном числе, их iPhone, один iPhone. Все верно, потому что tous у нас уже не является тут прилагательным, которое должно согласовываться с этим существительным iPhone. Tous у нас тут является уже местоимением, и согласовывается оно уже с тем, с той частью речи, которую оно заменяет. В данном случае это ils, они. А в верхнем же примере, смотрите, de tous leurs enfants. Leurs enfants – это их дети во множественном числе, а tout – это прилагательное, которое с ними согласовывается, с этими, с детьми. Следующий пример. Si on ramenait tous notre attention в единственном числе, tous во множественном. Все верно, потому что tous не относится уже к notre attention. Tous – это местоимение, которое заменяет нас. Да? Если бы мы обратили все наше внимание на наши ощущения. А в примере, который выше нам дается, мы уже видим, что tout согласовывается с nos efforts, malgré tous nos efforts, несмотря на все наши усилия. Tout прилагательное, которое согласовывается в роде и числе с существительным les efforts, nos efforts. В третьем примере мы видим, nous avons tous cette ressource, мы имеем все этот ресурс. Да? Опять же, tout не прилагательное, которое согласовывается с ressource, а tout это местоимение, которое заменяет нас, мы все. У нас у всех есть, мы все имеем. В примере же, который мы видим выше, здесь ту у нас уже прилагательное, да, потому что все эти 11 тысяч игроков, мы оплачиваем всех этих 11 тысяч игроков. Соответственно, ту, да, относится уже к игрокам и согласовывается с ними в роде и числе. Для чего я обращаю на это ваше внимание? Для того, чтобы подытожить. Да, согласно моему первому лайфхаку, ту мы читаем как ту, если после него идет детерминант во множественном числе. И как туз мы его читаем, если детерминант идет в единственном числе. Дальше я вам ставлю видеопримеры как раз на второй случай, когда туз является местоимением и мы произносим крайнюю s. Ils ont tous leur iPhone, leur PC, leurs réseaux sociaux. D'un autre champ, ils ont tous leur propre fonctionnement interne. De cette manière, quel sera l'unique salaire que tu seras prêt à tous leur verser? Franchement, ils ont tous leurs particularités. Centrés dessus. Ils ont tous leurs intérêts et leurs difficultés. Si on ramenait tous notre attention sur nos sensations. Si nous avons tous notre petite idée sur le sujet. C'est une fierté d'être cheminot. On aime tous notre entreprise et... Mais de toute façon, on la sacrifie tous, notre liberté d'expression. Je vous conseille de rendre accessible à tous votre blog pour que les diplômés y accèdent à la sortie de l'établissement. Vous avez tous votre liberté de conscience. Rien que pour ça, on est obligé de se battre tous ensemble. Mais... Capable de simuler l'intelligence humaine. Nous savons tous que... Ensuite, on vit tous ensemble. Universel, surtout pour les Français, donc vous allez tous comprendre. Et tout se tourne vers moi en tant que secouriste et dit Bernard fait quelque chose. Ce cours, je l'ai mis en ligne, gratuitement, ouvert à tous. Que je donne, et du coup qu'on avance tous ensemble au même rythme. On a tous des talents. Ça n'a pas besoin d'être logique, il faut que ça nous parle à tous. Et qui, nous tous ensemble, nous faisons porter cette aventure. C'est ça que je nous suggère à tous pour être heureux. Nous avons tous cette ressource à l'intérieur de nous. Pour nous permettre à tous de vivre sur Terre. Bien sûr, nous aimerions tous avoir la baguette magique. Mais avec mon équipe,
On prend déjà tous beaucoup de plaisir. De calmer le jeu, essaye d'éviter une montée des tensions qui serait dangereuse pour tous. Ну что, я очень рада была вас снова видеть на своем канале. С нетерпением жду наших новых встреч. À plus. À la prochaine.